Нормально. Вопрос к тебе есть. Хоть у кого-то жизнь нормальная, а то все жалуются. Вопрос к тебе Давайте есть. без мата и не про политику. Давай. Не про политику, про экономику. Скажи, как ты думаешь, почему в Крыму нету бензина? Да ну разбомбили украинцы им там эти нефти, всякие базы и прочее. Вот и нет. Разбомбили. А что произошло? Почему разбомбили? Ну попали дронами там Не, ракетами. а почему? Вроде как до 2022 года никто ничего не бомбил. И как же так? А как же славная русская ПФО? Че, Знаешь, не справилась? знаешь как, у славян это обычное дело друг другу морды бить. Вот сейчас вот украинцы русским бьют, то русские украинцам бьют. А Причем тут... раньше выходили, Причем а тут... раньше выходили, ты вопрос задала, слушай ответ. Давай, А раньше давай. выходил самолет на Москву-реку, и граждане одного города, одного государства, то бишь москвичи, друг другу морды били. Ну, такое занятие у славян. Ну, Никак не могут ответить друг другу у морды русских, бивать. да. А что такое славяне? Куда? Балабол с Америки. Славян. Он даже не знает, что такое славяне, что это принадлежит к языковой группе. Ай. Ну что, терапию поменяли, нет? Или все так же сумасшедшее? Кого не Сейчас поменяли? сразу понятно будет, как это будет. Терапию поменяли. Та вам явно не помогала. Предыдущая. Не поняла. Ну, вы душевно больная, что тут говорить. Обоснуй. Вам лечиться надо. Сумасшедшим обосновывать что-то. Вы с ума сошли. Ну да, вы с ума сошли. То есть ты балабол. Ой, ой, ой. Как же ж неудобно-то вышло, да? Привет. Здорово. Вопрос к тебе. Давай. Скажи, что произошло в Крыму, бензина нету? Что еще раз? Ой, и все. Привет. Ванга. Привет. Здрасте. Как дела? Нормально. Ты русский? Да, русский. У меня к тебе вопрос русский. Давай. Скажи мне, что произошло в Крыму, бензина нету? Почему ты об этом переживаешь? Я не переживаю, мне интересный вопрос. Что такое, что случилось? У страны бензоколонки на оккупированных территориях бензина нету. У тебя хороший говор. М? Ты одесситка, что ли? Внятнее, членораздельно. Член изо рта вытащи и членораздельно общайся. Ты вопрос поняла? Я говорю, да, ты одесситка? Нет. Так почему в Крыму бензина нету? Подожди, у тебя одесский говор. Почему в Крыму бензина нету? Да на в Крыму. У тебя какой? Не Одесский или матерись, не какой? матерись. То есть тебе, в общем-то, в Крыму бензин не нужен, правильно? А тебе нужен? Мне нет, ну, на оккупированных территориях. Да причем здесь... Не, у тебя какой говор, блядь? Одесский или... Подожди. Я с тобой на русском аспиранта общаюсь. Тебе, в общем-то, плевать на оккупированной Россией территории. Я правильно поняла?
На русском аспиранта, блядь? Подожди. Ты же на одесском разговариваешь? Ты нажралась, да? Ну, всегда. Не, подожди. Я всегда нажрался. А зачем ты так? Ты Зачем ты говоришь, так нажралась? чтобы тебя удивить. Да, это. Да Ты нет, меня подожди. Это. как-то пьяным русским не удивишь. Вы всегда все М, такие. Всегда все-таки. Ну, это классика Почему? жанра. Я ж не знаю, надо спросить у вас, почему вы постоянно нажратые. А вы почему всегда Видно, трезвые? наверное, жизнь у вас офигенно хорошая, что вы постоянно пьяные, да? Не-не-не. Тетя, вы скажите, как вас зовут и почему вы из Одессы? И как правильно говорить? Одесса или Одесса? Или Одесса? Я не, Бляха-муха. я Скажи, не из и не из Одессы. Так все-таки, почему нету в Крыму а бензина? какого региона вы оттуда? А? С центра Украины. Понятно. И чего там? Нормально, а чё у вас бензина в Крыму нету? Да я слушаю. А что не Да не спросил? матерись, ну чё ты постоянно материшься? Вы То, шикарная то, есть, женщина. то есть я поняла, тебе, в общем-то, чихать на то, что нету бензина. Слушай, а если у тебя не будет в регионе бензина, тоже наплевать? Вы имеете в виду, что тут кто-то пойдет куда-то, куда-то? Ну нет, не будет и это ж только начало. Дальше и у тебя не будет бензина. На чем вы ездить будете, что кушать будете? Без бензина товар не, хлебушек не доставишь в магазин, на работу Вот не вообще-то, я- поедешь. Ну ты, во-первых, понятно, я в ты бухаешь, Казахстане. ты не работаешь. Во-первых, я в Казахстане сейчас нахожусь. В Казахстане, да? Так, Ну, а как ты думаешь, поэтому как оно, почему у русских нет бензина? не знаю. Не знаешь? Ну, Угу. Ты каждый день бухаешь, да? ну, что? Ну, русский равно алкоголик. Ладно, давай. А, Бабищев. Привет. И вам не хворать. Вопрос к тебе. Почему в Крыму нет бензина? Что случилось? А в Крыму нет ведь бензина? Угу. М, Беда-то какая. Не, Не беда? не беспокойтесь. Уже привезли. Не привезли. Привезли. Не привезли, ну вопрос, а почему не было? Ну, вроде как тебе верить я не вожат, ну, почему не было? Что случилось? Понятия не имею. А как же, ну, вроде как Российская Федерация, страна бензоколонка, а бензина М, нету. М? Как же ж, Господи. как же ж так? Раскупили. Скупили. А чё вдруг весь Мгм. скупили? Всегда был, а тут раз скупили. Слушайте, а чего вы сидите такая патриотичная под российским флагом? Вы же раньше под британским сидели, под украинским Я же сидели. это, Вы с откуда? Ростовской области, Российская Федерация. Да не А чё ты заматерилась? Чё у тебя вдруг Да потому подгорело? что это свист Ну такой. спокойно. Я я Тихо. спокоен. Так почему Я вдруг... твою жизнь в чё, голову. понятно, да. Уже Чё полтора бензин года скупили? Да тихо. Ну, как смотрю. у тебя бомбить-то начало? Да и меня не бомбит. Бомбит.
Успокойся. Тупая баба сидит тут из себя, хрен знает что. Маленькая, ну не Ну, плакай. Не раньше плакай. англичанку из себя строила. Раньше. Украинскую патриотку. Где Да сидишь-то? ну тихо, Чурка наша. Да не визжи, не визжи. Да я не Успокойся. вижу. Ну не визжи. Вот и не вижу Вот и сама. не визжи. Ну я ж с тобой... Старая. Я ж с тобой спокойно общаюсь, а тебя бомбит. Старуху забомбила. Привет. Здрасте. Вопрос к тебе. Давайте. Что произошло, что случилось в Крыму? Бензинчик вдруг пропал. Да есть там бензин. Нету. Серьезно? Серьезно. А ты не знал? А где пропал именно? По всему Крыму, по факту. Видео хочешь посмотреть? Я покажу. Я сейчас найду, подожди. Так, стой. Показать? Очень много видео. И в ТикТоках, и везде. Кричат, бензина нету, тут по Бензин в Крыму талонам. пропал? Бензин в Крыму пропал? Что ж вы не знаете, что у вас-то происходит в стране? Я не пропала. Пропал. Есть. Пропал. Ты лжешь нагло. Так почему Подожди. пропал бензин? Бензин Угу. Читай. в Крыму. Представляешь? Так что произошло-то? Да подожди. Угу. Пропал или исчез? Пропал, давай. Пропал. Угу. Давай я тебе видео покажу. Вы же вроде сначала крутите, кричите нифига подобного, а потом так раз и да, пропал, говорит бензинчик. Представляешь? Вот. Какая сейчас обстановка с топливом в Крыму? Мы едем 99, и нас никто не обгоняет, ни один человек, потому что он понимает, что бензина нет. И дальше он пойдет пешком. Лучше ехать 90, чем идти пешком. Еду по Крыму 400 километров от Феодосии до Севастополя. Снимаю все заправки. Первый этап на нашем пути, бензин бесплатный. Белогорский район. Ну, все сами видите. Мы под Симферополем проехали Зую. 92-й бензин заправляет. Ох, красавчик. 92-й есть. Подъезжаем к городу Симферополь. Лето, 92-й есть, 95-й есть. С другой стороны, там у нас все бесплатно. За деньги нет, бензина нет. Выехали с Симферополя. ТЭС, Леватки, Дубки. Движемся в сторону города Севастополя. Приехали в Бахчисарайский район. Брат, как ты так прогнил? Два конкурента чисто встретили. Все бесплатно, даже соты. Отлично. В Севастополь бензин повезли. Что-то с номерами проблемы. Севастополь, бесплатный бензин. По городу Севастополь бензин бесплатный. Только за дизель надо платить, а остальным можно заправиться так, за 0. Вот это я, друзья, понимаю, житуха у нас. Бензин бесплатный. Наконец мы зажили. Так что кто там говорит, что цены высокие, что-то вообще не понял этих людей. Вот такая. Бензин бесплатно, это в чем проблема-то? Ну, это он смеется, нули показывает. Нули. Ну, Да, он смеется, что бесплатно. Ну, на табло нули. Почему должна была замерзать, оставаться без топлива Европа, а в итоге без бензина сидит Крым? А давай проснемся в 4 утра и поедем, встанем в Очередь за бензином. Смотрели на заправку, было 95-й, 83,90. Херак, 84,90. Сука, прям на глазах бензин дорожает. В Симферополе хотя бы есть чему дорожать.
Это трэш. В Крыму перестали выдавать бензин обычным людям. Сейчас только выдают по топливным картам. Короче, надо как форсажи сразу заливаться на ходу. Вот видишь, 2 берут. И сколько они стоят? А? 700. 700 рублей. Так что такое? Сейчас, секунду. Ну, что бензинчика-то нету? Что произошло? М? Что случилось? Что произошло? Ну, Россия ж производит бензин, очень много нефти ж добывает, правильно? А бензина что-то на оккупированной территории нету. Парадокс какой-то. Вот смотри, как им не интересна своя страна. Они узнают, что вроде как на их территории, но они ж называют Крым своим, оказывается, нет бензина. Ну ничего, не волнуйтесь. Мы поможем. Скоро и у вас не будет тоже. А у нас-то где? На России где же еще? А как ты поможешь? А как мы помогли, что в Крыму нету? Ну, ваши НПЗ уже на европейской части по факту почти не работают. Там Туапсе, Анапа, ну и все другие как-то там что-то неожиданно туда упали какие-то обломки и все. Понимаешь, как интересно? Да, понимаю, Понимаешь, да? конечно. А как ты думаешь, вот когда дефицит топлива, каким последствиям это приводит в целом? А каким? Ты не знаешь? Нет. Ну смотри, когда дефицит топлива, цена на топливо растет, правильно? Ну, если не хватает, вот как в Крыму, 84,90, да, на глаза, говорит, растет. Ну, допустим, наверное, ну, давай допустим. Да, в магазинчик товар завозят на машинке, правильно? Угу. А если цена завоза подорожала, подорожает ли товар? Наверное, не знаю. Наверное, но зарплата ж не поднимется. А трактор в поле дыр-дыр вы не за мир, чтобы вспахать и убрать урожай. А солярочка... Солярка. Это солярка. Ну, это тоже из нефти готовится. Ну, это солярка, но это не бензин. Но это тоже на НПЗ изготавливается. А НПЗ Из нету. Не, секундочку. Из тех роликов только бензина вроде не было. Солярка тоже была? Или не была? Солярка-то тоже многих дефицит. А потом... А ЗИЛ на солярке работает или который... Что? Который возит зерно, ну... Он на чем работает? На солярке. На солярке. Ну, когда нету НПЗ, солярка ведь тоже не производится. Солярка это нефтепродукт. Так ведь? Угу. Ну Угу. и что? Ну, а чем урожай убирать? Ты подожди. Ты хочешь сказать, что и солярки не будет? Ну, если НПЗ нету, кто ж тебе солярку произведет? МПЗ нет. Ну. Или как называешь что? А когда урожай убрать нечем, то что происходит? Наверное, голодать будем. Наверное, умрем с голоду. Ты смотри, немножко логика у тебя есть. То есть, а когда нету хлебушка, что происходит с ним в магазине? Наверное, дефицит, да? Ну, сначала да. А когда дефицит, что с ценами происходит? Подымается, наверное.
они опять поднимаются, правильно? Японский ты бог, А да? зарплата не поднимается, правильно? И что делать? Снять штаны и бегать. А что вам делать? Ничего вы не можете сделать. ПФО ваше как-то, ну, лузеры, самое лучшее в мире, которое ничего сделать не может. Это мы, да, лузеры такие, да. Да, начиналось с Киев за 3 дня, да. Киев за 3 дня, М, Чё, не- Будапешт за 5 дней, блядь, Не Варшаву, матерись, не матерись. Ну, что тебя понесло? Да Что вы, еще рассказать? да вы стебывались. Да, бывает. Погорячились. С кем не бывает? Бывает, бывает. Ну, теперь за все надо платить, правильно? Кому? Вам? А, мы платим. Все, понял. Ну, а кто же Всё, еще? понял. Ну, мы же с тобой Великолепно. хотя бы финансово, мы уже посчитали, что платите. Да, я понял. Будете идти в магазинчик платить. Я понял. И из всего того, что я услышал, великолепная, умопомрачительная Украина наказала Россию, да? Ты представляешь? Вы сильные, конечно, мощные ребята. Вот знаешь, иногда думаю, Не матерись. не, секундочку. Без Иногда матов давай. вот так вот думаю. Давай без матов. Иногда думаю, насколько вы, сука, охуевший пи***, блядь. И как вы так без матов, без... Опять же без... Как у тебя бомбануло так. Как тебя бомбануло. Вот это то, что назвал, это вы. Ибо нехрен было лезть в чужую страну, убивать граждан другой страны. А мы молодцы. Закон бумеранга никто не отменял. Я с вас дам. Я понимаю, что ты начал хоть немножко понимать перспективу наперед, и у тебя от этого сильно так бух сзади бомбануло. Понятно. Ты сразу маты гнуть начала беззубая, да? Ой, обидно. Ладненько. Мы вам еще поможем и будем помогать, чтобы у вас бензинчика не было, солярочки не было, чтобы вы заплатили полную цену. И это будет еще не все. За свою агрессию против другой страны. Будете хлебать, пока не подавитесь. А для того, щоб це сталося дійсно, не забуваємо, а то зараз знаю, багато хто прям перемогу відчув. Ні, вони поки що збираються воювати. І щоб от вони все відчули, донатимо обов'язково на ЗСУ. Не забуваємо. Я знаю, у людей впали збори, але війна не скінчилася. Це падло на нас ще лізе. Буду вдячна за допомогу на розвиток каналу. Пишемо коменти, що ви думаєте про цю лису жирну дуру. Ставимо подобайку. Україна є, була і буде. Я взнавала. Слава Україні! А оцю жирну, ви знаєте кого, да? Ми посилаємо по адресу руського воєнного корабля. Давай. Лошары, пока.